принципе, давайте, да, начнем с того, что заявляют опять российские власти о том, что якобы это все от обломков, 40 взрывов, горят резервуары. Ну, даже страшно представить, что там за беспилотник, если обломки привели к таким последствиям. Вот расскажите, пожалуйста, подробнее об этом. На самом деле, если говорить про украинские беспилотники, то даже обломки наших украинских беспилотников высокоточные попадают туда, куда нужно. Поэтому я хотел бы сказать, что на самом деле есть большое количество стратегически важных объектов на территории Российской Федерации, которые и дальше будут подвергаться таким ударам. Нужно понимать, что есть необходимость в отработке по хранилищам с топливом. Опять же, если мы говорим непосредственно про Энгельс-2, то именно этот аэродром используется активно Российской Федерацией для оснащения самолетов крылатыми ракетами перед массированными обстрелами Украины. И, соответственно, то есть этот аэродром будет использовать большое количество топлива, потреблять, потому что там при на обратном пути возвращения, допустим, после обстрела, в частности, советского самолета для того, чтобы дозаправиться, доснарядиться и в дальнейшем, то есть проследовать свой путь и уже находиться на той же самой линии. Поэтому, если мы говорим о ударе именно по этим нефтебазам, то здесь можно говорить не только о топливе, которым заправляется самолеты Ту-160, это Т-8Б, а также и обычном классическом авиационном топливе ТС-1 и либо Т-6, которые заправляют самолеты Ту-95, Ту-22М3, которые тоже активно используются Российской Федерацией для массированных ударов по территории Украины. По поводу топлива, да, там особое топливо, да, для Ту-160. Кроме Энгельса, много ли таких вот нефтебаз, которые заправляют именно такие стратегические бомбардировщики? Ну, то есть давайте определим следующие цели, как бы. Если говорим о топливе, допустим, Т-8Б, которое заправляется на самолеты, только Ту-160 заправляется. Тут правильно было бы сказать, что Ту-160 может заправляться и ТС-1, и ПТ топливом, то есть обыкновенным классическим. Просто при Т-8Б оно более качественное и, скажем так, более надежно для работы двигателя. То есть, поэтому, если говорить о видах топлива, которые там могли находиться, то, безусловно, здесь эти все виды топлива 100% были. Надо не забывать о том, что такие производственные возможности позволяют России выпускать определенные домеси, которые делают более примеси к топливу, которые улучшают его качество. Анатолий, вот скажите, местные жители сообщают о 40 взрывах. Что может с такой интенсивностью взрываться на авиабазе? Можно ли предположить, там, кроме емкостей с топливом, были еще какие-то, так сказать, объекты, которые могут так интенсивно детонировать? Ресурсы. Да. Безусловно, нужно посмотреть хорошо спутниковые снимки для того, чтобы понять, какая из авиабаз, потому что там их, точнее, не авиабаз, складов или ГСМ, так как оно называется по авиационному, подверглась непосредственно удару, потому что там их два склада больших, один большой, один меньший непосредственно на самой авиабазе. И если мы говорим, допустим, о дополнительных каких-либо там взрывах, нужно понимать, что только на самих складах с топливом есть большое количество резервуаров, которые могли детонировать, и, там, и как мы знаем из новостей, последующие цистерны там, эти, начали тоже детонировать и начали подрываться. Соответственно, хотелось бы, конечно, давайте начнем с того, что на самом деле по Энгельсу часто прилетает, не всегда получается, допустим, получить какой-либо результат, но при этом были попытки ударов и по складах, где хранятся непосредственно ракеты российские. Поэтому я думаю, что в данном случае мы можем говорить о том, что слабая противовоздушная оборона у Российской Федерации на этом направлении. Я думаю, что дальше будут проделаны работы именно по уничтожению больших, скажем так, важных еще объектов именно на авиабазе Энгельс-2. Анатолий, а сейчас речь идет о том, что уничтожены запасы топлива, либо в том числе уничтожены мощности по производству этого топлива Здесь уникального. нужно понять, что именно как раз-таки говорится о мощностях производства, потому что если мы говорим, допустим, о складе ГСМ, который находится непосредственно на базе Энгельс-2, то он, в принципе, там небольшое количество резервуаров. Если мы говорим о том, котором
предполагаю я, что который находится недалеко от авиабазы, то это довольно-таки ощутимо будет для Российской Федерации, потому что она в ближайшее время точно не сможет заправлять большое количество самолетов. Опять же, хотел бы сказать, что нужно понимать, что вот такие действия, стратегические действия, приводят к тому, что происходят задержки. Тут нужно понимать, что, допустим, Россия постоянно готова делать массированные обстрелы, но вот удары, допустим, по нефтебазам, удары по таким заводам, как завод Бериева в Таганроге, в том же, где могут ремонтировать, эксплуатировать, скажем так, ремонтировать и делать там техническое обслуживание самолетом Ту-95 МС. Это все оттягивает возможность использования стратегической авиации для нанесения ударов по территории Украины. По поводу недавнего удара по Запорожью, раз мы уже говорим об ударах россиян по территории Украины, использовали кабы. Что это именно за авиабомбы были, как этому возможно противостоять? Уже неоднократно мы в наших эфирах говорили, что единственный метод — это бить по носителям, по самолетам. Что вот на данном этапе, да, прошло некоторое определенное количество времени, несколько месяцев. Сейчас мы как-то можем справляться с этими кабами, которые летят по городам Украины? На самом деле Россия постоянно увеличивает дальность работы этих кабов за счет изменения модулей ФМПК, за счет изменения других возможных, скажем так, инструментов увеличения дальности полета, потому что нужно разобраться, что это был за ФАП, был ли это ФАП, допустим, либо с модулем МПК, либо с модулем, который имеет реактивную тягу от других видов снарядов, потому что есть такие разработки. И уже от этого отталкиваться, как можно было бы на самом деле противодействовать. Единственное, на мой взгляд, единственным правильным противодействием это непосредственно удары по авиационным базам и удары по складам с вооружением, либо же производственным возможностям, где производятся какие-либо комплектующие к этим авиабомбам. Тут я бы сказал, что на самом деле, если мы говорим про управляемые авиабомбы, то в Подмосковье, в Королево, на тактическом ракетном вооружении производится модуль МПК. Причем нужно понимать, что для производства модуля МПК используются обыкновенные трехкоординатные либо пятикоординатные станки металлообрабатывающие. То есть мы говорим о том, что в принципе Россия использует какой-либо угодно, скажем так, инструментарий для того, чтобы производить оружие. Даже то, что не подпадает под необходимость, не имеет двойного назначения. Есть высокоточные станки, которые именно приспособлены для того, чтобы производить вооружение. Здесь мы говорим о том, что Россия использует все, что угодно для того, чтобы делать вооружение, которое летит по территории Украины. Тут можно большой перечень делать, те же самые дроны «Молния», которые состоят из там крыло, две палки, двигатели электрические от FPV-дрона, контроллер полетный от FPV-дрона и там полезная нагрузка в виде какой-либо взрывчатки. Так же, как и, допустим, использование Российской Федерации, активное использование по мирному населению, по гражданскому населению, по автотранспорту гражданскому, обыкновенных FPV-дронов, которые они используют, допустим, на линии боевого столкновения. Потому что если он там не выполнил задачу какую-то, они летят на ближайший город для того, чтобы попасть в какой-то гражданский автомобиль, либо же в общественный транспорт. Поэтому Россия воюет как террорист, и я думаю, что говорить о том, чтобы, допустим, на линии боевого столкновения перехватывать какие-то самолеты, да, это правильно было бы, но, скорее всего, правильнее было бы все-таки уничтожать непосредственно и аэродромы, с каких вылетают эти самолеты, и сами самолеты, и производственные возможности с инженерами, которые производят оружие дальше. Потому что Россия — это не один Путин, это коллективный Путин, который много лет взращивался российской пропагандой. Ну вот, да, кстати говоря, думаю, не лишним будет напомнить, что Украина поражает исключительно законные военные цели на территории Российской Федерации. Вот мы уже говорили с вами о ударе по Энгельсу, по нефтебазе. Также хочу напомнить, что успешная атака дронов Службы безопасности Украины была также на терминал Усть-Луга в России. На прошлой неделе это произошло. Накануне появились новые детали этой спецоперации. Как сообщил источник телеканала Freedom в СБУ, 4 января украинские дальнобойные беспилотники преодолели более 900 километров, долетели почти до Санкт-Петербурга и поразили цель. В результате удара одна емкость предприятия получила сильные повреждения, 3 соседних повреждены обломками, и предполагается, что ремонт займет теперь не менее месяца. Терминал Усть-Луга является большим логистическим хабом в Балтийском море. Через него Российская Федерация продает нефть и газ с помощью теневого
морского флота. И вот по словам руководителя Центра противодействия дезинформации при СНБО Андрея Коваленко, порт в Усть-Луге играет тут ключевую роль для РФ в условиях войны против Украины, а также общей геополитической напряженности. Давайте услышим прямую речь и поговорим еще об этом. Из-за санкций РФ потеряла доступ ко многим европейским портам, и Усть-Луг стал основным выходом к международным рынкам. Здесь осуществляется перевалка товаров для азиатских стран, включая Китай и Индию. Также, благодаря Усть-Лугу, Россия сохраняет возможность давить на страны Балтии, Польшу и другие государства региона, контролируя стратегические морские перевозки. Усть-Лужский порт практически стал инструментом экономического и военного выживания России в условиях изоляции. Андрей Коваленко, руководитель Центра противодействия дезинформации при СНБО Украины, в Телеграм. Ну, тут, я так понимаю, да, речь идет не только о том, чтобы, скажем так, помочь международным санкциям в ограничении Российской Федерации возможности продажи топлива, получения прибыли, которую направляют на ВПК, напомню, но и в том числе тут идет речь и о международной уже, да, безопасности. Балтийское море, мы видим, какая тут идет напряженная история и какие звучат со стороны Российской Федерации угрозы в сторону стран НАТО, стран Балтии в том числе. 900 километров, тут тоже достаточно интересный такой объект. Вот расскажите о нем, пожалуйста, какая тут стратегическая цель и насколько она достигнута. Давайте начнем с того, что теневой флот Российской Федерации уже повредил сколько кабелей, которые являются важным стратегическим, скажем так, объектом. Если говорить о данном порте, то я бы сказал, что тут важно понять, что долететь до Ленинградской области, так же, как и до Московской области, очень проблематично, потому что и если говорить о средствах противовоздушной обороны и как построена защита воздушного пространства Российской Федерации, то именно Ленинградская и Московская область наиболее защищенные и имеют большее количество средств противовоздушной обороны. Так же, как и средств подавления средств радиоэлектронной борьбы. Поэтому тут, я бы сказал, наверное, профессионализм наших спецслужб, которые умудрились провести эти беспилотники незамеченными и уничтожить важные объекты на территории данных портов. И снова-таки, возвращаясь к вопросу, что лучше, санкции или же физическое уничтожение, в случае с Российской Федерацией все-таки, наверное, лучше физическое уничтожение, потому что понимаем, что Россия не понимает никаких либо законных или, там, скажем так, каких-либо законов международных не придерживается, потому что мы видим, как она, более того, как она информационно воюет, как она воюет из-под тяжка, перерезая те же самые кабеля, участвуя, допустим, закидывая другие страны через Беларусь иммигрантами. Поэтому тут, я бы сказал, превосходная работа наших спецслужб, которые умудрились пройти через средства противовоздушной обороны и средства радиоэлектронной борьбы, повредили объект и привлекли внимание, опять же, общественности к тому, что Россия, казалось бы, большое государство, которое, в принципе, могло бы спокойно торговать своими ресурсами, при этом вступила в войну и дальше, пытаясь выдержать темп для того, чтобы были деньги для закупки, допустим, каких-либо комплектующих для вооружения, дальше продолжает в теневую возить топливо. Анатолий, а как вот вам видится, раз мы уже упомянули об этих сумнозвестных кабелях, как вам видится в идеале разрешение всей этой истории? Вот НАТО собирается корабли посылать, патрулировать Балтийское море, но ведь диверсионный отряд Россия создала еще в советские времена, вот по подводным таким вот подобным вещам, диверсиям и так далее. Как бы вот вы в идеале закрыли тот самый порт Усть-Луга, через который идет вот нефть теневая в Китай, в Индию, вот в плане противодействия со стороны НАТО в Балтийском море России? Ну, можно было бы, конечно, вывести войска НАТО в Балтийское море, закрыть возможность прохода каких-либо кораблей Российской Федерации. Но, опять же, нужно понимать, что есть воды, которые не контролируются никем. Также нужно говорить о том, что, в принципе,
безусловно, можно останавливать каждый корабль, проверять, что это за корабль, на каком основании, что везет и куда везет. Но опять же, нужно понять, что Россия никогда не работает и не играет честно. Поэтому, опять же, возвращусь, что, скорее всего, самый лучший вариант — это государствам НАТО, поскольку они боятся воевать с Российской Федерацией, судя по тому, что 4-й год они только высказывают свою, скажем так, искреннюю озабоченность по поводу того, что даже ракеты залетают на их территорию. Лучше было бы предоставить, вот сегодня Рамштайн как раз-таки как можно больше дальнобойного вооружения, как можно больше средств противовоздушной обороны для того, чтобы предоставить возможным украинцам закрыть этот вопрос. Ну, такая судьба, получается, у Украины, лишить возможности Российской Федерации какой-либо перспективе в будущем. Поэтому обеспечить непосредственно Украину вооружением, которое решит уже так, как нужно решать это с Российской Федерацией, как это решают с террористами вопросы. Потому что, в принципе, мы все время жили в таком понимании, что с террористами не договариваются, но, как видим, пока что наши западные партнеры, пока что Соединенные Штаты собираются договариваться о чем-то. Еще Да, хотелось бы с вами поговорить о недавней Сахар. публикации Бильд, где речь идет о разведывательных дронах, ну и не без такого достаточно плотного намека на гибридное вмешательство России, которые следят за военными базами на территории Германии. То есть Бильд отмечает, что это не коммерческие хобби-дроны, а именно вот серьезные разведывательные аппараты с радиусом действия около 200 километров, и они запускаются и садятся за пределами Германии. Что это могут быть за дронами, и если уже известно, что это за аппараты, как можно им противодействовать? Ну, давайте начнем с того, что Украина, наверное, единственная страна в мире, которая имеет большое количество систем выявления по сравнению с другими странами и противодействия именно против дронов, потому что ни одна страна в мире не сталкивалась с такой проблемой, как столкнулась Украина. То есть разведывательные дроны, ударные дроны. Нужно понимать, что беспилотники могут работать, разведывательные беспилотники могут работать на глубину более 1500 километров. То есть с Калининграда они могут запускать все, что угодно. И получать в высоком качестве фотографии, изображения даже с баз, которые занимаются поставлением вооружения в Украину. Поэтому, в принципе, я бы сказал, что никакая страна Европы сейчас не может выявить в своем воздушном пространстве, не имеет средств нормальных, которые бы выявляла беспилотники в тех размерах, которые сейчас активно используются Российской Федерацией, либо используются Украиной. Потому что это совсем новые методы выявления воздушных целей, это совсем новый подход в противодействии. И я бы сказал, что сейчас многие страны рассматривают варианты того, чтобы создавать системы, которые позволят выявлять эти дроны и которые позволят противодействовать. Но, как видим, что это происходит очень медленно. Снова-таки нужно понимать, что так устроена Европа. То есть они не видят пока в этом какой-либо серьезной опасности. И поэтому все происходит на уровне согласования создания какого-либо проекта, потом будет, допустим, рассматриваться компании, которые могут реализовать этот проект, и в дальнейшем этот проект будет реализовываться. В отличие от Украины, где основным двигателем, такой, скажем так, движением по развитию стали частные компании, которые имеют очень короткая такой, скажем так, рукав связи с военнослужащими, которые задают техническое задание, дают все потребности, которые нужны военным, а частные компании активно это реализуют. Поэтому мы видим противодействие средств радиоэлектронной борьбы, большое количество разных беспилотников, которые эксплуатируются Украиной, благодаря таким быстрым действиям со стороны наших частных компаний. Ожидать что-то от Европы, ну, я думаю, что если бы Европа нам помогла бы дальнобойным вооружением, мы бы в дальнейшем помогли бы Европе создать надежный щит по средствам радиоэлектронной борьбы и средствам выявления именно таких угроз. Ну, хорошо, по этому поводу высказался Владимир Зеленский на Рамштайне по поводу наших дронов. Инвестируйте в нашу эту украинскую силу, которая после войны может стать также и вашей силой. Это он заявил о Рамштайне, о намерении иностранных компаний вкладываться, в производство наших дронов. Анатолий, спасибо огромное, что присоединились Спасибо к вам. нашему эфиру. Анатолий Храпчинский, эксперт в сфере авиации, заместитель генерального директора компании по производству средств радиоэлектронной борьбы.
был на связи с нашей студией. Оставайтесь вместе с нами, небольшая пауза, и мы продолжим эфир, поговорим детально о ситуации на фронте.